Какие условия созданы для детей с ограничениями здоровья в Магасском лицее, можно судить уже у ворот. Отсутствие въезда для людей в инвалидной коляске и еще одно препятствие – бордюры. Так что попасть внутрь школы без посторонней помощи проверяющих никак не получится. Следом и неудобный пандус. Преодолеть его тоже нелегкая задача. В этой школе немало нарушений, начиная от входа в здание, пандус несоответствие его высоты и длины, отсутствует внутри здания тактильные отметки, тактильные обозначения, звуковые сигналы. Стоило войти в здание, и еще одно нарушение. Нет обозначения, что у входа в учреждение стоит металлодетектор. Для детей с кардиостимулятором каждодневные проходы через его рамки – большой вред для здоровья. Опасно проходить для людей, у которых стоит на сердце. Там быть может вот так. Да. И они могут пройти. Летальный исход может получиться. Мониторинг учебных заведений в рамках партийного проекта «Единая страна. Доступная среда. Единороссы» начали еще с прошлой недели в Сунже. Сейчас под прицелом школы столицы. Проверка в стенах лицея нарушений выявила немало. Узкие двери в санузлах и в столовой, отсутствие указателей зоны отдыха для особенных учеников. Директор школы говорит, что при проекте не были учтены условия для пребывания детей с ОВЗ, а обращение в различные инстанции пока не дает никаких результатов. Мы обращались неоднократно о том, что нужна определенная модернизация, улучшение условий, но пока ничего не случилось. В принципе, как говорится, авось и ныне там. Изменений нет никаких. Но я надеюсь, что сейчас вот эти условия изменятся. По словам директора, дети с нарушением опорно-двигательного аппарата здесь не учатся. Они ходят в Центр дополнительного образования. Здесь же учатся 27 школьников с диагнозами ДЦП, нарушениями психофизического развития, речи. Но кроме устранения выявленных сегодня недочетов, перед школой стоит еще один актуальный вопрос. В связи с этой инфекцией у нас самый главный вопрос – это обеззараживание. Это все необходимые средства для защиты детей, это обеззараживание кабинетов, чтобы это все проходило на должном уровне. Это самый большой актуальный вопрос сейчас. Ну, мы, конечно, с директором все это обсуждаем. Я не знаю, насколько школа сможет это решить сама своими силами. Нам, конечно, нужна помощь от государства, от руководства республики, чтобы эти вопросы закрыть. Второй пункт проверки Центра образования в Магасе. Тут плюсов оказалось больше, чем минусов. Пандус размером 9 метров в длину и ширину соответствует требованиям. Проложенные тактильные полоски на лестнице и у дверей. Но есть еще над чем работать. Там нужно расширять тактильную эту площадку, чтобы сразу слабовидящие обратили внимание. Направляющая система тактильности мы уже указали. Вот это небольшой недостаток у них. Они обещали это исправить. Шрифт Брайля нету, тоже заметку мы сделали им. И мониторы, светящиеся мониторы для слабослышащих. У входа в здание ошибка та же. Предупреждения о присутствии металлодетектора на двери нет, как и указатели в коридорах. Участники комиссии проверили ширину дверных проемов в классах и санузлах. Заглянула комиссия в классы. Здесь все необходимые условия соблюдены. Учатся в центре около 20 детей с различными диагнозами. Для них открыта комната отдыха. В штате есть и свой психолог. Учащихся с ограниченными возможностями здоровья, диагноз ДЦП, аутизм, легкая умственная отсталость, задержка психоречевого развития, коррекционно-развивающие занятия проходятся, песочная терапия, тесты, устные тесты. Работаем по методикам. Все выявленные нарушения руководство центра обязуется устранить в кратчайшие сроки. Конечно, нам был очень важен визит гостей, и мы учтем их замечания и устраним. Мы стараемся максимально соблюсти все условия для того, чтобы ребенок с ограниченными возможностями чувствовал себя комфортно. И, в принципе, все критерии у нас, я так думаю, соблюдены. Такого рода проверки независимая комиссия вместе с единороссами намерена проводить и дальше. Ситуацию нужно менять. Директора школ получили письменные рекомендации с указанием всех выявленных нарушений. Их нужно устранить. В противном случае последуют штрафные санкции. Дана Плеева, Асхабела, Киев. Новости 24.